Так, Домодедово. Процесс у нас идет. Что у нас нового? Сразу несколько. Виктор у нас приобрел вот такой вот станок для распила крупноформатного. Режет очень, я бы сказал, прекрасно. То есть можно видеть вот заводской. Конечно, не уверен, как камера покажет, но все же. Вот заводской, а вот рез не заводской. Есть специальный диск для снятия фаски под заводскую кромку. Глянцевый керамогранит, китайские слэбы. Так, что у нас в планах? Это сошлифовать, это ранее и было, сейчас немного планы поменялись, чуть позже поймете почему. Здесь задача подшлифовать шпаклевку, все это дело обеспылить, загрунтовать и оттянуть штукатурно-клеевой смесью в нужный слой, чтобы у нас зеркало стало заподлицо со слэбами. Также завтра сюда заедут двое ребят в помощь, для того, чтобы можно было закончить облицовку камина. Камин мы также тоже перетягивали, так как есть перепады, и на слэбах они неприемлемы. На слэбах слоем не поиграть. А теперь что у нас здесь интересного? А здесь вот что обнаружилось. Перед тем, как наносить гидроизоляцию, простучали штукатурку. И выяснилось, что она у нас бухтит. Суть здесь какая? Ранее был отштукатурен санузел цементной штукатуркой. Поверх этого мы отштукатурили тоже, соответственно, цементной штукатуркой. Так вот, наша штукатурка к старой очень прекрасно держится, не отслаивается. А вот непосредственно сама штукатурка, что было здесь раньше, она отслоилась. Причем прилично забухтела. К чему это привело? Что когда снимали первое, здесь виден явно бетонный контакт. У людей хватило ума кирпич пройтись бетоноконтактом и отштукатурить цементной штукатуркой. Сильное решение. Также есть какой нюанс непонятный. В данный момент проведем опрессовку системы от греха подальше. По низам видим воду, влагу. Отштукатуренные эти стены были порядка, наверное, почти 3 недели назад. 2. Соответственно, вот этой влаги по низам ее быть уже не должно было быть. То есть везде все сухо, по низам влага. Далее, здесь у нас на объекте присутствует технадзор. Его решение было какое? Сбиваем здесь штукатурку, полностью перештукатурим. Как мы это сделаем? Уже, как всегда, используем это мы. Отшлифуем кирпич, обеспылим, загрунтуем, нанесем штукатурно-клеевую смесь, расчешем гребенкой. Почему мы используем штукатурно-клеевую смесь, а не набрызг? Набрызгом пользоваться не столь удобно под цементной штукатурки. Если напрямую отштукатурить кирпич красный, то повторится такая же ситуация, что здесь есть сейчас. Поэтому для простоты мы наносим и большей гарантии наносим штукатурно-клеевую смесь. Далее, если у нас слой штукатурки превышает более 20 мм, монтируется оцинкованная сетка и штукатурится уже цементной штукатуркой. Если слой до 10 мм, это Weber TT. Если слой более 10 мм, это Weber TT40 используется. Вот такие новости. Соответственно, что теперь в планах? Здесь заштукатурим. Недели на 3 это место заморозится, так как на влажную штукатурку гидроизоляцию наносить запрещено. Она потом отскочит. Тем более у нас здесь все укладывается слэбы. Соответственно, что в планах? Закончить работу с этой керамикой. Приехали нам новые карандаши взамен старым, но уже с необходимым количеством, сколько их нужно. Цветом они немного по тону не попадают, но заказчиков это устраивает. Самое главное. Соответственно, докладем здесь плитку, душевую всю снаружи закончим, внутри оставим дожидаться того момента, когда штукатурка наберет свою прочность.
и, соответственно, выйдет из нее влага, для того, чтобы можно было нанести гидроизоляцию и продолжить работу. И по вот этой как раз причине планы поменяли. Сейчас сделаем слэбы, подготовим основание под зеркала. Немного сроки сместятся, но зато будет результат. Всю штукатурку там забивать не планируют, хотя я бы рекомендовал так не рисковать. Все-таки, если на одной стене мы видим бетоноконтакты, отслоившие штукатурку, гарантия, что вот здесь и вот здесь сделано иначе, ну, я бы сказал, никакой. Сейчас она не бухтит, но в отделке суть такая, она может и год, и два не бухтеть, а на третий отскочить. Ну, принимает решение технадзор, мы свои рекомендации и пожелания клиенту сказали. Далее выполняем работу, соответственно, как принято решение.